Країну повинна об'єднувати не економічна програма уряду, а такі речі, як футбол. Переконаний харківський письменник Сергій Жадан, що це за спортивна гра, яка викликає стільки емоцій, адреналіну, сліз і радості. Дізнаємося із наступної книжки. Минулого року харківське видавництво Пелікан видало книгу головного редактора журналу Футбол Артема Франко, присвячену історії футболу. Вважається, що батьками футболу є китайці, а точніше, китайський жовтий імператор Хуанді, який ще 5 тисяч років тому вигадав гру для загартовування своїх воїнів, і називалася вона Куджу. Цікаво, що спочатку поле для гри в куджу осмещували ма воротами по 6 із кожного боку поля. Саме в куджу почали використовувати надувний м'яч. Цікаво, що ще в часи куджу футбол став комерційним спортом. Професійні гравці непогано заробляли, згодом почали формуватися і клуби куджу. Претендують називатися батьківщиною футболу також Японія, Велика Британія, Франція, Італія, Гренландія. Якщо китайське минуле футболу видається дещо легендарним, то більш реалістичним є британське походження цієї гри. Слово футболу перше було вжито 1314 року лондонським мером Ніколасом де Фарндоном. жито у негативному значенні, як гра, яка збурює маси. Розповідає Артем Франков і про історію правил футболу, і врешті про самі правила, яким має бути поле для гри, м'яч, одяг гравців, які повноваження судді і його помічника. Скільки має тривати гра, коли вона має розпочинатися, відновлюватися і завершуватися, які можуть бути у футболі порушення і покарання. Окремо автор зупиняється на історії тактики футболу і ролі кожного гравця у команді. Любителям футболу буде цікаво переглянути розділ, присвячений історії кубкових турнірів. І турнірів для збірних. Ну і який футбол без зірок у своїй книзі? Артем Франко розповідає про найвідоміших і найтитулованіших футболістів світу: Яшина, Пеле, Хендріка, Блохіна, Бекенбауера, Платіні, Марадону, Зідана, Роналдо, Шевченка та інших. У Харківського гурту оркестр Че називають інтелектуальною. Шанувальники оркестрантів сходяться в одному, щоби зрозуміти їхню творчість, слід бути добре начитаним. Мені й самому приємно у фільмах, книгах, музиці відгадувати певні шифри це як заархівована інформація, дізнається соліст гурту Олег Каданов. І додає: ми живемо у часи постмодерну, намагаємося переробити якісь емоції, почуття і передати свої враження. Тож не дивно, що героями пісень оркестру че стають відомі письменники. Гутенморгін маєковский при прийти уйти. Гутен моргін маєковский. Помніш відділів. во снах Гутен Морген Маяковской Облако в штанах Оркестр ЧЕ творить у стилі візуальний арт-рок. Це означає, що їхню музику можна не лише слухати, але й дивитися. На сьогодні на рахунку гурту альбоми Золотой Міленіум і закінчилась закончилась хеппі енд та предчувствує нульового года. Які літературні твори лежать в основі оркестру ЧЕ сьогодні, книжковому кошику розповість її лідер Олег Каданов. Олеже, зазвичай, коли говорять про оркестр, ще говорять, що це поєднання музики і театру. Але як на мене потрібно сюди доєднати ще й літературу. Це буде правильно? Да, так, це абсолютно правильно, тому що текстова нагрузка равносильна, равноценна в місті з візуальною частиною, яку представляє Міша Кабанов. И, то есть, это Ну, то есть я, например, делаю в тексте какую-то так, гиперссылочку, такую отсыл, э, отсылаю, например, там, э, на заводного апельсина человек, который. Ну, буквально просто вот персонаж участвует такой у меня в тексте. заводной апельсин. Кто читал Берджиса, э, либо хотя бы видел фильм Кубрика по экранизации Берджиса, тот понимает, сразу э, ну, возникает определенный образ. И это как бы ну, наслоение таких... Образом он создает многопластовость. Ты эти гиперпосылания делаешь в своих текстах специально, или оно так мемовильно выходит? Когда ну, в, голове созревает образ песни, я уже понимаю, как бы, что хотелось бы туда заложить. Иногда это понятно сразу, иногда это возникает в процессе написания. Те книги, которые сегодня потрапили до нашего кошика, это как раз те книги, которыми переживляется оркестр еще в процессе своей творчести, так? Что это за книги? Ну, это... Вот сверху лежит Даниил Хармс. Это Любимейший писатель Миши Кабанова, собственно, это его number one, так сказать. И он меня присадил э, на этого абсурдного, парадоксального человека, у которого очень странный язык, странные персонажи, э, да более смешные и в то же время какие-то вызывающие определенную грусть. Мне кажется, это э, высшая градация, когда смешно-смешно, а потом вдруг хочется э, заплакать. Дальше э, Хулия Картасар. Э, Тайное оружие. Это сборник рассказов, где, где есть преследователь. Это биография Чарли Паркера и «Слюни дьявола», который Антонио не экранизировал. Но я, к сожалению, я хотел, собственно, если говорить о Картасаре, то очень, естественно, «Игра в классике» является как бы центральной его книгой и самой мощной, мне кажется, все остальное ну, немного слабее. Вообще и, и из «Латиносов» тоже очень... очень-очень эм, мне близок. Борхис, который входит в эту троицу, ну, мне кажется достаточно таким, ну, что ли, от ума. А Маркис и Картасар, они настолько эмоциональные и теплые, что, ну, меня это очень сильно цепляет. Сергей Жадан Капитал. Мне очень приятно, что он харьковчанин, что у нас иногда есть возможность с ним общаться. Но когда там он где-то в отъездах или не получается встретиться, всегда можно открыть книгу его и соприкоснуться с его миром и собственно на, на мои тексты э, очень сильное влияние э, тоже произвел Сергей Жидан, я в 2000 году открыл его для себя и с тех пор читаю и все новые вещи и прозу и стихи. Как саме он вплинул на твою творчесть? Многие вещи, которые написаны на, на украинском языке вот Последние, они как-то непосредственно были вдохновлены украиноязычными текстами Сергея Жадана некоторые такие анархические моменты. Может быть, даже там определенные какие-то заимствования есть. Сережа, прости, так получилось. Я надеюсь, все-таки, что мы как-то переработали его образы и его посыл. Мы даже одну песню на его тексты поем. Хороший бизнес это хороший бизнес. Я думаю, что, может быть, еще что-то из Жадана мы попробуем сделать. Потому что очень мощные у него тексты, очень классные. И кстати, вот. У нас там есть такие часто эксперименты с речитативами, с хип-хопом. Он очень хоповый на самом деле поэт. Дальше. Филипп Дик. Это э, психоделический фантаст, такой, который ну, все самое хорошее свое написал э, в 60-е годы. В то время это, конечно, э, э, относилось к фантастике, потому что э, Постмодернистской литературы тогда, как бы, собственно, мне кажется, еще и не было, и критики, но это все только зарождалось. А Филипп Дик, он пытался писать фантастику, только она получалась у него очень-очень-очень странная. И э, любители фантастики его не особо признавали, потому что он был достаточно э, химерный для, для них. А серьезный мейнстрим, как бы, его не принимал, потому что фантастам в 60-е совершенно было не место в мейнстриме. Он вообще, на самом деле, очень много философских э, вопросов поднимал. И вот э, Убик очень э, такой психоделический роман, в котором, ну, вроде бы э, сюжет начинается достаточно банально для фантастики, а потом э, реальность просто распадается на куски, и персонажи совершенно дезориентированы, они не могут понять, что происходит. Оказывается, они все э, в состоянии ну, где-то в, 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 в каком-то мире непонятном, галлюцинирует, подключенный просто к проводам. Это, собственно, как бы матрица и есть. Вот это. Но впервые о ней заговорил еще Филипп Дик в 1962 году, когда написал Убик И, конечно, э, масса экранизаций по Филиппу Дику есть. Мы знаем самое известное, это «Вспомнить все» Верховина с Шварценеггером, это еще в 80-х. Но достаточно попсовый фильм получился, но э, Верховен немножко вот этого параноидального Филиппа Дика там оставил. А то, что делали Спир, Спилберг, э, ну это уже, это, собственно, Голливуд и продюсеры сделали такую лощеную фантастику, хотя и парадоксальная, парадоксальная вот идея Филиппа Дика там и присутствует. Последнее, что я выбрал, это «Соломон Волков. Э, диалоги с Иосифом Бродским». Это такая возможность э, соприкоснуться с живым дышащим Иосифом Бродским, с живым человеком в беседе, который делится своими впечатлениями э, о литературе, э, о музыке, вообще об искусстве, о том, что происходит там, происходило в Советском Союзе, и как ну, сопоставляет миры. Это ну, вообще безумно интересная книга и очень-очень-очень сильно тоже рекомендуем ее всем э, читателям. Почему еще не и песня про Бродского, про Кастрычи? Может быть, все впереди. А какие еще герои могли бы перейти в творчество оркестра Опять же, не увидел там книг Хантера Томпсона. Это э, совершенно тоже человек, который в 60-е развернул журналистику американскую на 180 градусов. Я думаю, что это очень интересный персонаж. И, возможно, э, возможно он тоже станет когда-нибудь. Может быть, хотелось бы, чтобы он стал героем песни, потому что уникальная личность. Я думаю, що ти погодишся, взагалі різні види мистецтва не розвиваються окремо. Тобто музика, театр, література, вони все одно йдуть в ногу. І якби ти був якимось мистецтвознавцем, і через років 10-20, тобі б довелося аналізувати той мистецький процес, який був в Україні от, на початку 2000-х. Поряд із ким би ти поставив оркестр ще в літературі, в театрі, можливо, в живописі. 2000-х, мабуть, це все-таки в першу чергу джедан. І опять же, Прохаська – це Уникальнейший. Это вот у меня сразу возникает украинский маркиз, что ли. Он создает свой настолько яркий мир и просто хочется орать от радости, что ты узнаешь вот этих Гуцулов там и какие-то реалии такие вот наши украинские. В то же время это все настолько ну, переплетается с его такими странными фантазиями. Это очень мощно. Это ну, это очень круто. И ну, в литературе и издрак, наверное, все-таки, да. Театр очень сложно. Вот, наверное, какие-то спектакли театра 19 э, очень повли, повлияли э, на театральный процесс. Но, может быть, это более локально, так я не знаю. Но опять же, арабески Энеида их, это э, просто я, я даже не знаю, что еще на меня вот из украинского театра настолько сильно повлияло. Если касаться музыки, то вот на самом деле Харьков вообще очень много талантливых ребят. Опять же, «Пятница», которая все СНГ потрясла. И, которая тоже и, и на нас повлияла, она не могла не повлиять, и на, на, на многие группы она повлияла, потому что это настолько самобытное и яркое э, явление, что ну, ты э, бессознательно под, начинаешь этому подражать, потому что это очень классно, очень, э, очень интересно. И, опять же, люки, которые э, делают совершенно европейскую музыку, это... Такой, очень высокий уровень. Сейчас новые группы появляются, пурпуры появились, молодые, очень интересные. Aesthetic Education такая команда была на Украине сейчас, она кажется, то ли в отпуске, то ли закончилась совсем, непонятно. Ну, украинская это, она 50-50, потому что ну, основатель Луи Франк, он украинцем является номинально, поскольку ему тут подобается, он там здесь тусует, а так он как бы он бельгиец, кажется, но украинские с ним музыканты, и это очень приятно, это очень мощные явления такие, которые влияют и двигают, двигают культуру нашу украинскую. На початку нашої розмови ми говорили про ті гіперпосилання, які уважний слухач може відшукати в музиці оркестр. Ці гіперпосилання, я думаю, що ти робиш, ми говорили і спеціально, і мимовільно вони там з'являються. А є в тебе така мета, щоб молоді люди, які більшістю складають вашу аудиторію, щоб вони читали книги. Звісно, це, мабуть, все-таки найсильніше вот, Которые мы закладываем в наши песни. Музыка сама по себе не может существовать, мне кажется. Ну, как бы человек, воспитанный культурный, в первую очередь должен читать. И, а музыка, это уже таким является, наверное, вторичным, более эмоциональным каким-то развивающим фактором. Но литература это, ну, это первейшее, что ну, помогает нам стать лучше, добрее и умнее, может быть. Людину це те, що вона слухає, дивиться, і звісно, те, що вона читає. Слухайте якісну музику, дивіться кіно зі змістом, відвідуйте найцікавіші виставки і читайте найкращі книги. Саме такі, щотижня у програмі Книжковий кошик. Гарного вам, книжкового тижня! Книжковий кошик це не кошикова книжка. Дікша не книжка, про кошик. Книжковий кошик це. Мишком поринаю в телеэфир Знаходжу улюбленную книжку